Добрый день всем! Сегодня я хочу с вами встретиться на кухне, дорогие мои подписчики и не только подписчики, люди, которые смотрят меня. Я свой канал открывала для других целей, но один человек мне написал, кто это знает, я не буду озвучивать, снимите что-нибудь еще, допустим, там, как вы готовите, покажите ваш город. И я задумалась, правда, почему бы нет? Я ведь хорошо умею готовить и готовлю очень много вкусностей. И сегодня я хочу поделиться с вами своими рецептами, а может быть какими-то интересными для вас моментами. Я сегодня буду готовить салат, который называется «Костер». У него очень много названий. Он выкладывается горками на тарелку. Но я для себя выработала свой рецепт. И для этого мне понадобится кусок нежирного мяса копченого. И мы берем нежирное. Если вы хотите, можете взять любое. Свежие огурцы, нож упал. Морковь по-корейски. Морковь по-корейски вы можете делать сами, я не делаю, я не заморачиваюсь. Потом можно листья салата, можно вот такая вот салат айсберг есть, можно использовать китайскую капусту, и можно, когда летний сезон, весенний, летний, когда уже свежая капуста есть, я могу и ее использовать. И картошка. Я почистила, уже подготовила картошку. Значит, картошку мы будем шинковать вот на такой шинковке соломкой и обжаривать как картошку фри. Дальше, значит, что мы еще будем делать? Все это нарезается соломкой. И я вам сейчас все покажу. Итак, мы сначала будем шинковать картошку. Картошку посолить, и вот в такое сито, вот видите, у меня есть чашка с ситом, и я туда выкладываю, чтобы сок картофельный стек, чтобы он не оставался, вот, чтобы картошка была по суше. Сейчас я вам вот так опущу камеру, чтобы вы видели. Шинкуем картошку быстренько. Буквально там, не знаю, 5-10 минут, пока мы с вами будем нарезать все остальное. Вот, она даст сок, а мы ее в самом конце будем обжаривать. Я делаю совсем немножко на одну тарелку, чтобы вам показать. Этот салат любит у меня вся семья. Практически на всех застольях я этот салат делаю, потому что когда приходят мои гости, они обязательно спрашивают, где костер. Вот, смотрите, я нашинковала картошку. Вот так покажу поближе. Вот, выкладываю сюда, в эту чашку, которую вам показала. Картошку эту я обязательно присаливаю для того, чтобы она выпустила свой сок. Еще одну чашку прихватила лишнюю. Вот, смотрите. Вот я ее присолила, оставляю. Мясо можно любое, которое нравится вам. Неважно, оно свинина копченая это или говядина. У нас просто была говядина. Вот, поэтому я использую ее. Вот, покажу вам поближе. Я его нарезала соломкой. Вокруг этого мяска остается в серединке. Вокруг этого мяска я буду выкладывать сейчас морковку. Я ее всегда отжимаю, если я беру где-то готовую, то желательно ее без сока делать, ну, брать в салат, потому что иначе будет сильно много влаги. У меня моя семья очень любит вкусно покушать, поэтому для меня собрать стол это вообще не проблема.
Я наоборот, вот прям, знаете, как сказать, кайфую от этого. Дети у меня всегда очень вкусно любят покушать. И знают, как я готовлю, и слава богу, учатся у меня и готовят тоже неплохо. Вот так разверну, чтобы вам было видно. Овощи я зеркалю. Ну, то есть кладу с двух сторон. Вот сейчас я порежу капусточку, листья салата точнее. Вот листья салата тоже кладу. Давайте положим с одной стороны листья салата, а с другой мы возьмем вот этот салат айсберг. Попробуем с ним тоже. Смотрите в разрезе, как смотрится. Очень аппетитно. Я его уже помыла, он уже чистенький у меня. Просто я его положила в пакетик. Также соломкой нарезаем. Друг напротив друга. Складываем в тарелочку. Салат этот очень аппетитный. Так. Все, салат нам не нужен, убираем дальше. Делается он очень быстро, этот салат. Буквально 20 минут. И очень это вкусно. Огурчики я нашинковала точно так же, как и картошку. Сейчас я это все буду выкладывать. Огурцы я не присаливаю, потому что иначе сразу они дадут сок. Когда вы будете смешивать, вы можете для себя в тарелочке присолить. Попробую чуть-чуть положить. Уже масло немножко нагрелось. Но лучше его раскалить, конечно, вот прям хорошо. Вот таким образом надо хорошенечко обжарить картошку до золотистого цвета. Пока у меня обжаривается картошка, я хочу вам показать. Я ее обязательно выкладываю на тарелку. Кладу бумагу обязательно. Картошка моя дожаривается. Вот, проснулся мой маленький капризульчик, потому что вчера нам сделали прививочки, и у него болят ножки. Мой золотой. Вчера ножка так припухла, сильно он ходить даже не мог. И я его еще кормлю грудью, никак не можем бросить. И он вчера прям весь вечер прям проболел. Я вчера аж плакала. Мне его так жалко было. Он плачет. Сейчас сниму картошечку. Приду сейчас мой золотой. Он даже слезть с кровати сам не может.
Вот, смотрите, я опущу камеру в сковороду. Вот, у меня она немножко там как бы прижарилась между собой, ничего страшного. Вы когда выложите ее вот сюда на тарелочку, вы ее можете размять руками, она поджаристая, она поломается. Вот. Потом, значит, я ее выкладываю на тарелку, она полежала, остыла, масло стекло на бумагу. Вот, и дальше я беру руками, ломаю и выкладываю на тарелочку с салатом. Смотрите, уже как празднично смотрится и ярко. Вот, поэтому я выключаю, сейчас пойду успокою маленького, дальше продолжу. Сковорода Тефаль, очень жалко царапать, поэтому деревянная лопатка. Можно силиконовую, какая вам удобна. Ой. Иду маленький, иду. Все. Масло не сливаю, сегодня еще буду жарить чебуреки. Вот, смотрите, положила на тарелочку. Масло, видите, уже истекает. Видно, не видно, не знаю, видно. Вот, вот такой до золотистой корочки. И все это оставляем остудиться. Итак, моя картошечка остыла. Вот, смотрите, берете просто вот ее ломаете и все. Лучше, конечно, ее не жарить, чтобы она склеивалась. Но это все можно разломить, порвать, не знаю как. Потому что, когда я не тороплюсь, я ее обжариваю отдельно, прям соломка вот такая. Вот, смотрите, вот такая. Вот, это очень-очень вкусный салат. Берете картошечку, выкладываете на тарелочку. Итак, я вам показала, как сделать вот такой вот салатик. Называется он в нашей семье костер. Вот, смотрите, он смотрится очень празднично на столе, и он на самом деле очень-очень вкусный. Заправлять его можно в своей тарелочке, выбрав ингредиенты, которые вам нравятся, либо вы можете его заправить в общей тарелочке. Вот, смотрится на столе он празднично и вкусно. Приятного вам аппетита! Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, если вам понравился этот салат.